Теперь я прочту его стихотворение из его книги «Признание». Пусть услышу едкое хихи, все ж скажу, люблю свои стихи. Как детей своих, все их люблю. Будьте счастливы, я в них молю. Не нова мысль скажут, ну и пусть, ведь в любви всегда таится грусть. Все ли строчки гладки, не всегда, разлетятся книжкой из гнезда. Прежде чем всех солнцу отпустить, в них стремлюсь любовь свою вместить. Это то, что жизни им придаст, и меня вовеки не предаст. Я за их судьбу спокоен, друг, попадут они в достойный круг. Спасибо.